What the fuck? Пробка! Там, наверное, в троллейбусе обосрались. Привет, райдеры! Что изменится в вашей жизни после того, как вы купите мотоцикл своей мечты? Многие думают, что когда он купит мотоцикл своей мечты, его изменится вся жизнь, куча баб лезть, куча друзей появится, он будет всем нужный. О бог ты мой, он станет пупом земли. И эти видео, наверное, я разобью многим мечтателям все их планы, разочарую их и расскажу о реальности, какова она есть. Итак, что же произойдет после того, как вы купите мотоцикл с какой-то крутой спортбайк, что-то очень такое невъебическое, охеренное. Вы ожидаете, что если вы купите такой мотоцикл, то все, сразу же у вас появится куча фанаток, куча телок, много друзей, вы будете в центре внимания, вы будете всем нужны. Ох ты, бог ты мой, я, если честно, в какой-то степени тоже так думал, когда покупал мотоцикл. Но что мы получаем? На дороге вы никому не нужны. 80% водителей на вас тупо срали! Тупо срали! 10% вы просто мешаете, напрягаете водителей тем, что вваливаете, тем, что ездите междурядье. И 10% вас тупо ненавидят и хотят убить, сбить, подрезать и все. Вот так вот на дороге относятся водителя. Не, хотя я немножечко соврал. 79% на вас пофиг и 1% тех, кто восхищается. Вот так вот будет правильнее немножечко. Наверное, единственное место, где от вас будут фанатеть хоть как-нибудь, то это если вы будете жить в каком-то очень маленьком городишке или в какой-то деревне, где просто такой мотоцикл, как какое-то НЛО. Потому что я лично жил в маленьком городке, где не было ни одного спортбайка вообще. То есть, и когда я приезжал в большой город какой-то и видел спортбайк, я был в шоке, я вот такой, боже, я увидел НЛО, мечта, блин, как же это круто. Но в больших городах к этому все привыкли, и ничего такого, никаких эмоций вы вызывать не будете. Теперь по поводу девочек, девушек, телочек, шлюх и всего этого. Многие думают, что при покупке мотоцикла, если у вас есть мотоцикл, то у вас будет море девушек, у вас будет куча толпами бегать за вами. Но я скажу, что это абсолютно не так. Конечно же, есть такие девушки, но это шлюхи. Это шлюхи, это шмары, это вообще отбросы. Я на таких вообще, в принципе, абсолютно не смотрю даже. Это просто, отбросы, реально отбросы. Потому что нормальная девушка не будет с тобой из-за того, что у тебя есть мотоцикл, или деньги, или крутая тачка, или что-то такое. Нормальные люди будут с тобой из-за того, какой ты человек, а не из-за того, что у тебя есть. Теперь, что мы получаем хорошего, потому что это все негатив, это все разбивание мечты, это все было мечта школьника. А теперь то, что вы получаете, реально вы получаете настоящего друга, с которым можно очень круто развлекаться, очень круто получать настоящий кайф. Просто у тебя плохое настроение, идешь, катаешь, все хорошо. У тебя что-то проблемы с девушкой, проблемы с учебой, идешь, катаешь, у тебя все проходит. В какой-то степени, возможно, я скажу банальность, возможно, кому-то это не понравится, но в какой-то степени это свобода, в какой-то степени это независимость, когда ты едешь на мотоцикле, и тебе никто ничего не может сделать. Это по-настоящему, я вам скажу, круто.
И я ловлю кайф. Первый год, когда я купил мотоцикл, у меня не было где ездить. У меня вообще был какой-то трындец с этим всем. Не ездить нигде, ни опыта, ничего не было. Ездить не умел. Но я ловил по-настоящему огромнейший кайф. Я и сейчас ловлю кайф. Конечно, у меня уже прошло то, что я прям ссу от мотиков. Что я прям такой нереальный фанат. У меня это уже прошло. Но сейчас я получаю удовольствие, получаю мотивацию какую-то, когда я езжу на мотоцикле. Поэтому какой мы можем подвести с вами итог, что вы получите после покупки мотоцикла? Я вам скажу, что жизнь ваша прям кардинально не изменится. Это то же самое, представьте, что вы купили новый iPhone за херовую тучу денег, и что-то изменилось в вашей жизни? Нет, ничего не изменилось, у вас просто появилась хорошая, дорогая игрушка. Точно так же и с мотоциклом, и спортбайком в том числе. Если человек был пидорасом, то после покупки мотоцикла абсолютно ничего не изменится. Просто он будет пидорасом на мотоцикле, вот и все. И не надо думать, что мотоциклисты какие-то особенные, другие люди. На самом деле это самые обычные люди. Точно так же бывают хорошие люди на мотоциклах, бывают плохие. Мотоцикл это не что-то волшебное, это просто вид транспорта. И все. Не надо преувеличивать и становиться каким-то ванильным дрочером и рассказывать, что мотоциклы это свобода, мотоциклы это все, мотоциклы это жизнь. И все, блядь, мотобратство, хуятство. Этого всего нет и не существует. Кто меня поддерживает, ставьте лайсы. Всем пока, райдеры, всего вам самого доброго, подписываемся. What the fuck? The world has been broke down. The world is just announced. Final time is now. The final time to bow. But I will not get down. For you can't force me now. Awakening is clear. I could show you how. I could show you how to fight them. I could show you how to defeat them now. Только не направо, пожалуйста! Сука! Блин! Сука! Я скаженный стритрайдер! Міліція. Дуже страшна міліція. Міліція. Вперед. Ха-ха, пропускает. Пропускает. Ништяк. Давай, вперед. Вперед! Давай! Ну и дебил! Ну и дебил! Я, наверное, не буду вставлять это видео.